что-то плохо в Вашингтоне. Поймите, что Байден сейчас может выиграть выборы только с украинским голосом. Молодец Зеленский. В Америке уважает людей, которые говорят так, как говорят президент Зеленский. Идите к Трампу, идите к всем кандидатам в президенты, потому что вам наплевать, кто будет выбран в Америке. Вам самое главное, чтобы он был за Украину и ваше приглашение НАТО и ваше членство. В Москве были За двір'ю ми з ними всегда воювали. І там, і там є Росія. Ані як-то очень добре сліваються в одну теплою радікальною фашистською сім'ю. Всім привіт! Ми у Вільнюсі де щойно завершився саміт НАТО. Звичайно, вислідкували за подіями, вислідкували за тим, як Україна ну, навіть почала розчаровуватися. Але зрештою, нібито ми вийшли. На непоганий результат, і ми зараз про це поговоримо із Жигімантом Павеліонісом, керівником комітету у міжнародних справах парламенту Литви і давнім другом як Європейської правди, так і України. Ми будемо говорити російською, якщо вам зручніше, включайте українські субтитри, ми їх підготуємо. А зараз поїхали до справи. Жигіс, радий що вас Спасибо за то, что вы следили за саммитом и, насколько я знаю, даже пытались пояснять нашим западным партнерам о том, что Украине надо приглашение в НАТО. Ваши ощущения, почему его не дали? Почти год тому назад я со всеми вашими самыми лучшими друзьями в Германии, в другие, вот уже едем к Киеву, я говорю, ну давайте не только про Европейский Союз, про членство в НАТО. И я помню глаза наших братьев и сестер из других натовских стран нет даже не начинай надо завоевать открыть двери Европейского союза открыли открыли, открыли. И, и я думаю в этом году еще предоткроем так чтобы они уже не, не закрывались и тогда вот этот это решение на кандидатство сделал какой-то психологический перелом в перелом, в головах и в сердцах. И когда это случилось, нам остался Вашингтон, который, конечно, не принимал такого решения. Он не в Европейском Союзе. Тогда я начал свои демарши в Вашингтон с декабря прошлого года. 26 парламентов сказали, что это надо делать. До Вильнюса. Не было у меня только венгров турков, греков, испанцев. У меня были интересно, вот сейчас уже вот подойдем к теме, у меня были республиканцы, но не демократы. Я не получил подпись демократов. И мне это было очень странно. И это уже, конечно, уже сигнализировало, что что-то плохо в Вашингтоне. Байден Он сказал, что мы не можем расширить НАТО, потому что война идет. Что? Это ведь российская ложь и пропаганда, извините за открытость. Это Путин так сказал, и вы все поверили. Но это ведь ложь. Окей, обобщая, после Вильнюса мы все поняли, что наша самая большая проблема не французы и Германия и все другие страны Европы, которые уже приняли стратегическое решение по вашему кандидату, а Вашингтон. Это администрация демократов. Так, значит, не унывайте, у нас таких саммитов, пока мы дошли до победы, было, о май гад, 12 где-то. Мы 12 лет шли до решения в Праге, Варшава шла где-то 6 лет. Окей, нас тогда не убивало, как вас. У вас это только первый саммит после заявки в НАТО. Есть уже слово приглашение. Мы за это слово воевали где-то 6 месяцев. Она не такое ясная, но Решение, в решении Вильнюсского саммита вы единственная страна, в которой сказано, что не надо этого membership action plan. План действий. Да, план действий. Так, значит, вы уже под ускоренным на ускоренном поезде, вы идете на поезде Финляндии и Швеции, НАТО заместила свой совет с Россией, совет с советом с Киевской Русью, с Украиной. Это исторически. Так всегда было. И в нашей империи мы сидели за одним столом с Европой, а не москали. Москали были за дверью, мы с ними всегда воевали. Вы сказали, что у нас теперь короткий путь, что у нас отменили план действий до членства, план действий по отношению к членству. И вроде бы как бы Столтенберг это сказал. У нас в Украине есть сомнения, мы привыкли не верить. Наверное, мы правильно делаем, да, что мы не всегда да. верим? Не готовит ли нам многолетний путь по выполнению критериев членства в НАТО? Нет, потому что эти годовые программы – это то, что мы все имели до последнего дня вступления и до сих пор. Де-факто вы больше член НАТО, чем мы. Потому что у вас всего есть больше. И, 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 и армия, и патриоты, и воздушная оборона, и танки. Вот, ну, я только начал сравнивать. Э, э, да, есть дела, контроль, бюрократические дела. Но как бы мы, когда здесь живем, э, на с гранью э, э, экзистенции, мы всегда реформируем себя. Это хлопать ладонками надо, что НАТО, Европейский Союз смотрит на вас и вас реформирует. Так что все, что делает НАТО на подготовку, пусть они вас учат и учат. Это очень хорошо. Но Но, но ви повинні стати членом нашої сім'ї. Я нагадаю про те, що вам варто підписатися на наш канал, якщо ви цього не зробили. І ставте запитання у коментарях, що ще ви хочете подивитися на європейській правді, і звичайно, лайкайте це відео, щоб його побачили інші. А я вам розповім про спеціальне місце, де ми сидимо, і чому ми беремо інтерв'ю саме тут. За мною парламент Литви Сейм. А давно у 91-му році, коли Литва йшла до незалежності, тут стояли люди, тисячі людей, які відстоювали незалежність Литви. Від Радянського Союзу. Після того, як був розстріл мітингарів біля Вільнівської телевежі, люди зібралися тут. Ви бачите, навіть лишилася історична композиція, барикади, їжаки, до яких ми зараз, на жаль, в Україні звикли. І Литва береже пам'ять про ті часи, коли вони боролися за незалежність. Так само, як зараз за незалежність бореться Україна. А я продовжував. Насколько мы близки, что вы разумеете на эту украинскую мову? Я все понимаю. Не ну, только не могу говорить. Я перейду тоже на русский, но в следующее интервью обещаю буду брать вас по-украински. И, и вас немножечко обучим в том времени. Мы знаем о том, что не только США, но также Германия была, скажем так, скептичной по поводу того, что Украину надо брать в НАТО. И в Германии, в Берлине тоже есть стена. Так же, как и тут. Тут стена, которую возвели, когда защищались от тоталитаризма. Там стена, которую разрушили, чтобы избавиться от тоталитаризма. Почему Германия нас не понимает? Я с -с сведу тот, то, что, вашу украинскую интродукцию с то, что вы меня спросили. Я тоже тут был, я был у телебашни. Моя там школа, она даже так и называется, январь 13. -е. Моих друзей там убили в моих глазах, и мы сюда пришли э и защитили свободу. Почему я говорю это? Не только пиар, что я говорю. Мы миллион три, миллиона три. Мы э не имеем такой армии и такой силы, как вы имеете. Нас никто не хотел в Европейском Союзе и НАТО. Даже Россия, ух, какую лошадь она катила за нас. Если Литва станет членом, Калининград отрубите. Нас также не хотел Берлин, также не хотел Вашингтон. Так что то, что вы сегодня в Вильнюсе получили, это вы уже вот пол баррикад снесли. Российского цемента, которым была эта дверь в НАТО зацементированная, которая была открыта вам в Букареште. Дверь была, но цементом заброшена российским уже такую дыру сделали, что только войти и взять приглашение. Так что не могу сказать, что Германия не хочет. Нет, я знаю четыре главные германские партии. Я с ними всеми работал. Вот тут за нашими за этими баррикадами три недели тому назад была встреча социал-демократом, председателем э, комитета иностранных дел Майкл Ротом, который откровенно пиш, пишет письма, алпеды, он воюет за ваше членство в НАТО. Социал-демократ, как он воевал за э, леопарды для вас. Это социал-демократ, я по, по, э, по, опять повторяю, с, ва, с вами крикнемы, как я, моя семья, либералы и зеленые. И э -э, с вами немский МИД. Есть маленькие проблемы, как всегда у нас в канцелярии. Но они исчезнут тем самым мигом, когда мы возьмем Вашингтон. Канцелярия ответственного бундесканцлера, то есть Олафа Шольца. Но вы должны понять, Шольц смотрит на Вашингтон. Вся его политика на Вашингтон. Он видит себя большим и сильным. И Германия, смотрите, то, что она сказала, все будет 2%. Если Германия со своим бюджетом сделает 2%, это третий бюджет военный в мире. Это столько леопардов и всего, что нам всем надо, что Россия, ведь Россия, Российская экономика, это экономика Италии. Это была экономика Италии, это а сейчас, да, да. сейчас уже нет. Так что вы понимаете, какая тут экономическая и военная сила родилась в Вильнюсе. Это только начало его рождения. Вы знаете, что немцы другие, если не решается, этот поезд с таким скоростью и силой идет, что его просто не остановишь. Так, э, но обобщаем, и тут приходим к, э, к проблеме. Почему Байден такой стал? Почему он так сказал? Почему он, мне напоминает, и я откровенно это говорю, первые годы Обамы и ресет? И тот же Суливан, который работал на Обаму, почему он такой громкий сегодня? Потому что Америка перед выборами, она всегда идет крайне влево и крайне вправо. Они ищут там свои избиратели. И это плохо. Плохо нам. Нам надо работать с центром. Нам надо работать и с этими крайне левыми и правыми, потому что и там, и там есть Россия. Они как-то очень хорошо сливаются в одну теплую радикальную фашистскую семью и крайне левый, и крайне правый. Вы должны создать компанию в Вашингтоне за ваше членство, которое даже имя есть. Вы видели как мы тепло встретили, я тоже там стоял около вашего президента в площади Лукишкес. Там было написано Украин НАТО 33. Видите, что Байден, когда он говорил... Да, он... потом еще... оговорился. Оговорился. Free standing, have free, 30, free, 32 free standing <laughs> members standing together to defend our people and our territory. Это про вас он говорил, потому что в говоре, конечно, это уже есть. И даже после этой решения я попросили в Фейсбуке этих на, на, НАФО, всех этих fellows, как бы они начали кампанию с этим именем. Так что это значит? Начинаем новую кампанию. Ваше посольство должно стать центром войны за ваше членство. И я уже говорю, я включаю чуть-чуть дипломатические сигналы, я не могу говорить все открыто. Вы поймите, если вы будете только флиртировать с Байденом, вот флирт, ой, какой хорошенький президент, так он, знаете, и в Вашингтоне ничего не сделает. Так а что делать? Давить? В Вашингтоне, в Америке, я пять лет там жил, они уважают правду и аргументы. И Ярость и сердце. У них, говорит, не мозги, сердца говорят. Вот смотрите, сейчас как раз была такая история. Президент Зеленский ехал сюда на саммит, и он был обозлен тем, что пошла информация о плохом решении, а решение действительно плохое, вы согласны, да? Ну, не так есть. такое хорошее, как вот. мы хотели. Назовем, опять же, дипломатически. Да. И узнав об этом, президент Зеленский написал твит жесткий, злой, но правдивый. Ну, может быть, чуть-чуть перегнул. И говорят, что как раз это Байдена взбесило. То есть ярость как бы со стороны Украины не всегда поддерживается. Молодец, Зеленский. Вот такой я был ярый, когда меня прислали в Вашингтон в 2010 году. И когда видел я этого Обаму, который так любил президента Путина, так думал его своим интеллектом, Друг, другим сделает открыт, рынки технологии даст это вор собака и криминал меня так не любили ненавидели не, не у меня были моменты как меня просили выйти из офиса в стей депатменте как посла я их слал как вы слали этого, этой, этот русский корабль я был черный черные овца но когда Россия взяла Крым, меня позвала в свой офис Тория Нюлан и извинилась. И сказала, что ты совесть всего дипломатического корпуса, потому что ты всегда говорил правду. Я стоял тогда с украинскими флагами около Белого дома, с украинцами. Я орал на Обаму, где ваши э, weapons, где ваше оружие. Он тогда вам эти там, не знаю, что слал. Ничего он вам не слал, только Маккей там старался что-то. Он вам не позволял противиться оккупантов. Я знаю этих американцев, которые вам звонили. В Америке уважает людей, которые говорят так, как говорят президент Зеленский. Президент Зеленский, если он сегодня пошел на выборы в Америке, его бы выбрали сразу. 70-80% американцев его любят. Это сила которая должна быть использована. Идите в Америке, даже если не всегда вас Байден встретит. Идите в большие конференции, идите к бизнесменам, идите к нашим общинам, идите к полякам, к евреям, к литовцам, к в Канаду, в Британию с вами, Франция сегодня с вами не играйте, не флиртируйте только с Байденом. Идите к Трампу, идите к всем кандидатам в президенты, потому что вам наплевать, кто вы, вы будет выбран в Америке. Вам самое главное, чтобы он был за Украину и ваше приглашение НАТО и ваше членство. Вот на чего надо ставить. Играйте так цинично, как они играют цинично. Не дайте, чтобы Украина была только одним из вопросов в политической борьбе, как в Канаде. Они пусть соревнуются, кто больше вас любит, а не кто больше вас не любит. Но это надо работать. И ваше посольство должно стать центром этой работы. Если бы вы видели мое или польское посольство, когда мы вступали в НАТО, это было как штаб выборов. Каждый конгрессмен имя имел, кнопочку имел. Красная, зеленая, желтая. Мы работали вот с одним человеком одна неделя, другая неделя. Со всех сторон обходили, смотрели, какие у него аргументы, какие его слабости, что он любит и не любит, с, с кем танцует и какие песни любит. Вот этим надо заниматься. И не бросайте этот флирт. Флирт может... Флирт тоже показывает, что вы слабенький, что вы не держите удара. Тут удар был, ну и хорошо. Американцы уважают того, кто встает после удара и идет. Как вы считаете, реально ли до Вашингтона, а, учитывая, что мы, ну, к сожалению, мы не можем быть уверенными, что до а, апреля следующего года мы победим полностью Россию, что Россия перестанет по меньшей мере обстреливать, а, что мы вернем Крым, а без Крыма, без Донбасса, ну, это не победа, это априори. Я думаю, что это, ну, вы понимаете отлично. Вот реально ли... В Вашингтоне, Украине получить приглашение, несмотря на то, что угроза России и агрессивные действия России будут оставаться. И не только реально, но и нужно. А Потому как? что война не остановится, даже если вы возьмете Крым. Война не остановится, если вы же отвоюете свои территории. Россия вас ненавидит так вечно, что она будет воевать до того момента, когда война становится у Путина в этих пригожинах в голове, а кто может э, это сделать? Только политика. Политика Запада, которая ста, скажет ясно: игра не стоит свеч. Вы уже хорошо поиграли в Севере. Видите, финны, шведы ступили. И мы имеем стратегию на Украину, мы имеем свой план. Вы думаете, что вы победите нас, товарищи, даже если пугаете с этими ядерными делами? Так если вы хоть одну кнопку нажмете, от вас не отстанется ничего, потому что у нас планы на это есть. Я бы так сказал, мозги Вашингтона уже на вашей стороне, и надо идти и с эти все аргументы уничтожать и уничтожать политически с нашими общинами, которые большие, публично. Зеленский это делает очень хорошо. И, как Черчилль сказал, ну, а Зеленский это Черчилль наших времен, знаете, американцы всегда сделают хорошее решение, но после всего другого, что они сделают. Поймите, что Байден сейчас может выиграть выборы только с украинским голосом. Если он не сделает этого в Вашингтоне, ну я не знаю, что я... Э, на саммите имеется. Э, на саммите он проиграет, он проиграет. Демократы проиграют выборы. А вам что? А вам самое главное, что он на Украину ставил. А если не поставит, республиканцы поставят. А если он хочет играть с Россией, тогда знаете, уже будет э, как бы из истории вычеркнут. Мы, я вот хотел, я ему говорил, мы хотели на стенах университета слова какие-то Байдена записать, как мы записали слова Буша. А не было слов. А вот не было что записать. Ну, посмотрим. Последний шанс в Вашингтоне. А если нет, так можете сто процентов знать, что миллионы литовцев, поляков, украинцев, евреев, и всех наших будет голосовать не за вас, президент Байден. А вам эти наши голоса очень даже нужны. Что ж, это был такой урок жесткой, непримиримой, но, наверное, правильной политики. Я очень надеюсь, я дуже сподіваюся, что так уж украинским посадовцам это станет в нагоде. Потому что попереду дуже важка битва. Навіть можно сказать, что попереду основное. Мы маємо перемогти У битві за наше членство в Альянсі, тому що це дуже пов'язано також із перемогою на полі бою. Дякуємо пану Павеліонісу за поради. Дякуємо за підтримку України і дякуємо Вільнюсу, який зустрів саміт таким чином. Немов ми в Україні, Дякую. Слава Україні! Героям слава!